Продолжаю восстанавливать транзита своего. Нужно изготовить два кармана, которые устанавливаются позади задних арок колес. Старые были полностью сгнившие, то есть образца у меня нет, как они должны выглядеть. Чисто интуитивно. Много подгонок, примерок. Это уже вторая попытка. Первая попытка изготовить без сварочных работ, просто из цельного листа металла. К успеху никакому не привела, становится некорректно, корявенько. Поэтому с второй попытки, в общем, прибегая к сварочным работам, думаю, должно все получиться. Ну и вот готовый результат. Можно устанавливать. Устанавливаться карманы будут, как я уже говорил, в задней части. Вот сюда. Теперь нужно снять распорку заднего проема дверей, изготовить и приварить нижний внутренний порог проема, и потом можно будет уже пробовать выставлять зазор задних дверей.
сделал вот такие упоры с регулировкой, чтобы можно было низ проема выставить точно по ширине. Попытки выправить проем стяжными ремнями ни к чему хорошему не привели. Так как мне нужно будет снимать крышу, то я просто разберу эту арку проема задних дверей, которая состоит из 3 частей, раскручу ее, и вот эту клюшку, правую и левую, можно будет по чуть-чуть сместить к центру. Это, в общем, даст мне примерно сантиметр. И на 1 этот сантиметр, соответственно, зазор сверху я уменьшу. И он, по идее, должен стать таким же, как и снизу. Вот они, болты крепления, раскручиваются, и эта конструкция разбирается. А пока делаю внутреннюю часть заднего порога. Полка эта у меня по высоте выше где-то на 2 сантиметра, чем заводская. Поэтому для того, чтобы корректно установился фаркоп, не упирался в эту полку, я сделал вот таких 2 углубления в этой полке. И фаркоп становится хорошо, ни за что не цепляется.
Перехожу опять на переднюю часть машины. Делал два таких последних крепления рамы, и к ним будет крепиться передние подножки. Готовлю подножки, готовлю пол и заканчиваю со сборкой уже передней части полностью. Готовлю пол, салон от донора, практически целый. Повырезал все лишнее, что мне не надо, высверлил, почистил. Кстати, никакого антикора здесь не было в помине, даже краски не было. Один заводской грунт и все. С одной стороны видно, что-то подтекало у предыдущего владельца, немножко было забрызгано маслом, ну и пылью сверху. В общем, щеткой по металлу все легко чистилось. Ну, даже так, пол в довольно-таки неплохом состоянии с этой стороны. С обратной там немного ржавчина. Ну, сейчас это буду все пескоструить, вычищать, некоторые участки вырезать, заменить. Вот там сверху по бокам. И надо будет примерять его. Вот так обратная сторона выглядит. Есть места, конечно, не очень такие. Вот с правой стороны, с левой стороны чуть-чуть. Ну, это я вырежу и заменю. Ну, а в общем так, в основном все целое. И там еще по низу полоска. Почищу, загрунтую. Еще, думаю, послужит долго.
Теперь, когда уже все элементы кузова завязаны в одно целое, можно обратно устанавливать мост.
с рессорами на месте. Следующим этапом будет демонтаж крыши.